Здравствуйте, дорогие телезрители! В этой короткой беседе мы затронем очень важную тему — тему наших мыслей и нашего сознания. Все начинается с мысли, потому что не тело управляет нашим разумом, но наш разум телом, он главнее. Известная формула, проверенная тысячелетиями, заключается в том, что правильные мысли помогают принять правильные решения, а правильные решения и действия являются результатом здорового тела. И наоборот, если человек наполняется злыми мыслями, то это приводит к неверным решениям. Неверные решения производят неверные действия, вследствие которых человек болеет. Чтобы получить от жизни все самое лучшее, нужно каждый день, каждую минуту проживать осознанно и осмысленно. Но часто происходит обратное. Мысли наши не дают нам покоя. Сегодня многие из нас как никогда подвержены депрессиям, унынию и паническим атакам вследствие того, что видят вокруг себя. И особенно смотрят на телевидении, не догадываясь о том, что чем хуже новости, тем лучше они продаются. Ведь это является фактом, что большинство людей предпочтут посмотреть репортаж о каком-нибудь преступнике, а не биографию человека подлинно великого. Вследствие этого в наше сознание врываются негативные образы и отравляют всю жизнь. И человек наполняется мыслями о том, что все будет плохо, и что ничего хорошего уже не будет, что надежды не существует. Но так ли это на самом деле? Действительно ли наши мысли соответствуют нашей реальности? Еще Фрейд в XIX веке предполагал, что наши мысли меняют наш мозг. А в последние годы современные ученые, изучающие мозг человека и его поведение вследствие мыслительной деятельности, увидели, что мысли — это реальные сущности, которые заполняют все пространство мозга и потом влияют на всю жизнь и здоровье человека. Мы являемся дизайнерами конструкции собственного мозга, властью нашей мысли и нашей воли. Сознательно направляя свои мысли, мы способны удалить негативные шаблоны мышления и записать новые, здоровые. Каковы мысли человека, таков и он, такова его жизнь. Поэтому наполняйте себя только позитивными, радостными мыслями. Думайте и рассуждайте только о хорошем. И всегда надейтесь на лучшее. И тогда вы увидите, что мир вокруг вас тоже наполнится иными яркими красками. Удачи вам!